з Бердичевом і спостерігаючи за його краєвидами, часто задаєшся питанням цікаво, а чого в нашому славному місті більше новобудов чи недобудов? Останні кидаються у віші своєю незавершеністю, а іноді навіть зловісністю. Вони вносять дисгармонію в архітектурний ландшафт, породжують екологічні проблеми і негативно впливають на довкілля. А ночами тут вирує своє таємне життя. Занедбані будинки нерідко перетворюються в об'єкти паломництва людей зі шкідливими звичками, алко та наркозалежних, а екстремали підіймаються на небезпечні поверхи, намагаючись здійснювати циркові трюки, що погодьтесь, іноді закінчуються дуже і дуже плачевно. Страшно подумати, що цікавість та пошуки пригод можуть привести сюди до петливих людей. Роїни посеред Бердичева не просто нонсенс. А суцільний безлад, небезпека для життя мешканців, ймовірність нещасних випадків і трагедій, а поки больові точки на мапі Бердичева, на пустирях і перехрестях, біля доріг і зупинок громадського транспорту виглядають шокуючи, потворно і м'яко кажучи, дивно. Так, да, так, да. я зроблю все. Да я розумію, все зроблю. Боже мой, чому я? Почему? Кто-то пишет про питание котиков, а мне наркоманы. Я не выдержу, еще и сроки поджимают. Это ну, да, да. дуже круто. О, не забудь. О -о -о -о. О -о -о -о. она працюет. Работунья, да? Нет, ну ты ж понимаешь, редактор ждет от тебя просто сенсационного материала, а не простенько так, как там, хм, о вреде курения. Навіть я не знаю, как ты этот материал писать. Хм. Может, в банду наркоманов запишешься? Сейчас минуточку, номерочек тебе напишу. Ну, ты можешь обратиться. Может, помочь. Ой, сейчас она будет внедряться. Думаешь, на и выйдет? Ну, хотелось бы верить. Так живете. А чем наша жизнь хуже вашей? Мы плевать хотели на мнение обижать. Жить легко и получать удовольствие, разве не этого ты хотела? нет, мне это не надо. Постой. Если ты хочешь освободить себя от каких-то рамок, возьми его, спасибо. В следующем видео вы увидите новые захватывающие трюки. Подписывайтесь на наш канал. Стой. Слушай, жизнь такая интересная штука. Рано или поздно мы все будем там. Никто не знает, где ты споткнешься, а где подымешься. А ты особенно окажешься там. Всем привет, с вами Бердичевый стрим. Сегодня я вам покажу трюк, который вы никогда не видели и, возможно, не увидите. цели. Остался последний шаг. <music> Алло. Да, я свободен. Увидимся. они дождутся. А ты что, все потихоньку? Видел не только последний трюк. Сильно художе. Да это еще что? Я еще круче фишку придумал. И видишь, закачаешься. С ними точно гарантирована дорога на телевидении. Ну-ну, хотелось бы Что сейчас копаешь? Да есть тут одна интересная тема. Я бы даже сказал... Бомба. Одно из недостроенных зданий в нашем городе, буквально под носом у полиции, уже имеет свои страшные тайны. Так уж и страшное. Представь себе, да когда ты был там внутри? Вот, а мне на днях довелось. И скажу тебе, по-моему, там происходят страшные вещи. Видишь эти оккультные круги? Я погуглил. Оказывается, они используются во время проведения оккультных обрядов и сатанинских мест. Которые, кстати, часто заканчиваются жертвоприношением. городе а почему нет эти знаки появились здесь не просто так Их вряд ли нарисовали какие-то малолет нет все сделано правильным и сознанием дела там даже алтарь есть Тем более что про эту тему мне рассказывал мой знакомый он говорит что в этом здании часто около полуночи появляются какие-то непонятные люди что они там делают он не видел. Но все это очень подозрительно. Так что сегодня вечером я буду там. По идее, они как раз должны прособираться. Ты не боишься? Немного да. Но как же иначе я узнаю, что за чертовщина там происходит. как По-моему, это настоящая сенсация. Надо запускать. Я еще со знакомым следуком поговорю. Расскажу ему, что я разузнал. Да. Ну давай лучше ты сначала поговоришь с полицией. Получишь от них какую-то информацию. А потом уже подготовишь общий материал. Как знать, может через пару дней что-то новое появится. Так что не руби с горяча. Чуть-чуть подождем. Да. Возможно, вы правы, я действительно увлекся. Ладно. Подождем. Алло, есть проблема. Да, серьезная. Да-да. Желательно немедленно. найдет я машина да материал готовый сенсационный.